Спасибо большое. Друзья мои, очень приятно с вами встретиться. И, ну, как на правах старшего, которому уже не за горами 70, 70 здесь сидят молодежь. А плюс еще возглавляет нашу организацию ветеранов футбольного клуба «Динамо Киев». Мне очень приятно здесь находиться. Всему нашему коллективу, не только мне, мы благодарны организаторам, будем говорить, этого Праздника, собственно говоря, праздник он у вас традиционный, ежегодный. вы отмечаете этот праздник. Ну и огромное спасибо, кто организовал этот матч. Для нас очень приятно, для ветеранов это особенно приятно, потому как мы с удовольствием принимаем участие в этих мероприятиях, потому как во-первых, ты выходишь на футбольное поле, ты встречаешься с мячом, ты встречаешься с соперником. Ну и конечно. Болельщики, которые помнят, им огромное спасибо за то, что они действительно нас помнят. Конечно, после таких матчей, как вчера, особо не приведешь праздник, матч футбола, который то, думаю, оставил не самое приятное впечатление. Но это футбол, никуда-то от этого не денешься, поэтому мы находимся на этой земле. На земле. Закарпатского региона, Виноградского района, город Виноград, значит, который вырастил в таких классных футболистов, да и хороших ребят. А, а, а Закарпатских край он вообще воспитал огромное количество хороших футболистов, без которых я даже не представляю собственно говоря, и киевская динамо, которая возрождалась, родившаяся тогда, в 27 году, на следующем год будет 90 летие отмечать футбольный клуб «Динамо Киев». Значит, и огромную лепту внесли футболисты из региона. Это огромная благодарность от нас всех. Царство небесное кого нет, мы их всех помним. Ну и Хотілося б, щоб сьогоднішній празник удався на славу. Останні декілька років я більше часу перебуваю на Україні, в частності в Києві і в Закарпатті. В Закарпатті не знаю, чому може це вже з возростом, а може просто якось по-іншому переоцінюю життя. Але мене дуже тягне на Закарпаття. Я дуже люблю їздити машиною, коли проїжджаєш перевали траса Чоп -Київ, чи Київчик, Київчок, і кожен раз е, бачу цю красу, цю природу і завжди е, своя краса. Е, в будь-який період е, е, року дуже красива. І е, люди зовсім інші, е, як в як, як Угорщині. Я 25 років там прожив, рідко приїжджав, і тому я е, е, думаю. Більше часу знаходитись на Україні і більше ще більше в Закарпатті, тому що цей край виноградівський я об'їздив останні ці роки. В'їздив багато, багато сіл міст України в частности, і в Закарпатській області я можу сказати, і мої друзі, теж хто побували, що Виноградова це саме прогресивне місце, це западне місце, таке місце, яке мають стримити всі наші місця для того, щоб Україна була такою, якою має бути. Цей матч для мене дуже важливий. Я перший раз граю за ветеранів іменно тут, в цьому, на цьому стадіоні колись я років 35 чи не пам'ятаю. Грав матчі, коли я, мені було 12-14 років з хлопцями. Я регулярно граю, тому що з лютого місяця Федерація футболу України офіційно представила збірну ветеранів України. Ми теж їздимо в різні куточки України в зону АТО. Часто граємо з хлопцями, які приїжджають з війни, грають. Ми з ними спілкуємося. І е, то, що розказують для них, це е, ми е, граємо футбол, ми не можемо йти туди воювати. Вони воюють, вони не можуть грати футбол так, як ми, як говорять ці хлопці, що вони дуже раді, коли ми виходимо на футбольне поле, вони грають проти нас, проти тих, яких. Тільки по телевізору бачили, фотографії, автографи це дуже приємно, тому що ми робимо хороше діло. І як говорять, що після цих матчів хлопці заражаються на декілька-декілька днів. І думаю, що виноградові, хто сьогодні праздник, день, день міста, не знаю. Думаю, що перший раз збір це Динамо, Київ ветерани приїхали. І я думаю, що болівники тих хлопців, яких тільки по телевізору бачили. Вони побачать живу, трошки роки пройшли, але все рівно пам'ять. І мені е, е, Іван Матрович питав від мене вчора: говорить, ну якщо прийдуть, можна буде там після гри може сфотографувати ще автографі. Я говорю, як, звісно, можна. Буває, що ми на матч йдемо після гри півгодини, заходимо, щоб зайти в роздівалку, тому що і діти, і, і дорослі, і бабусі, і дідусь всі передають. Вони ж вони раді, щоб ми приїхали, а для нас це радість людям добре робити. Ми коли грали в футбол в ті часи, теж в 80-х ми грали для людей, тому що ми чувствували, бачили, як вони раді, коли ми перемагали. Зараз дуже важкий, важкий стан в Україні, і тому я теж розочарував збірною України, тому що. Е, хлопці, е, навіть якщо вони не пройшли б далі, е, ну вони мали викластись на 100%, тому що е, люди мільйонна аудиторія і ті люди, які воюють, вони дивились, вони чекали від збірної нашої ігри. Вони не показали. Це дуже сумно, тому що такі країни, як, як Ісландія, як Албанія, як Горват, е, любі ці команди Ірландія, е, той дух показували, вони раді того, щоб. Тому ми приїжджаємо із задоволенням, всі регіони приїжджаємо, тому що приносити в цей час людям приємні часи це дуже-дуже добре. І тому я хотів привітати місто з цим праздником, побажати здоров'я і, і щоб чим скоріше війна закінчилась, щоб і Закарпаття в Україні чим скоріше процвітало. А я хочу поблагодарить и Влад, и те, которые пригласили нас на этот праздник, годовщину вашего города. Я знаю, что здесь прекрасные люди, прекрасный город, который мы успели посмотреть даже чуть-чуть. Ну а природа и все остальное, конечно, тут на современной счин, конечно. Мы часто были здесь, в мужгороде базировались, сборы проводили. Хотілося б пожелати і людям, цілому міроду процвітання, здоров'я, щастя, радості, успіхів, ну, естественно, і миру, всій нашій маленьки Україні. Я хочу всіх привітати гравців Київського Динаму Виноградові. Повинен сказати, що зустрівшись з Володимиром Федоровичем, зразу ми почали згадувати. Володимир Федорович вже теж був у Виноградові, вже у якості тренера перед виїздом на роботу за кордон виступав в промкомбінаті перед болівальниками. Oh -oh. Василь, Василь, Василь Карлович, його не треба представляти, і, і Бессонов теж був. Тобто Всі тут свої... щось нового немає. Всі шлях у футбол через винограду. І ми раді знову вас бачити. Трошки ми постаріли, а ну, так, так все нормально. <реш> Тому я знов таки радий всіх вітати вас у виноградові. Надіємося, що сьогоднішній футбол це буде дійсно святом футболу, спільними зусиллями і з доброї волі гравців Київського Динамо Ми сьогодні маємо можливість зустрітись, поспілкуватись. І Я думаю, що футбольне свято, яке сьогодні повинно відбутись, вдасться. Это то, что раньше было, когда Гавер «Ужгород» э, в 70-е годы, вторая лея была. Тогда стадион авангард полный был. Да, другое время было. Э, понятно. Но все равно не настолько изменилось время. И всегда говорят, я с одной стороны э, э, рад, что банкротом стала Гаверла. Почему? Потому что, может быть... Начнется что-то, что должно было начаться. начаться. Может быть, это и я был бы больше рад, если бы это произошло, может быть, 10 лет назад, потому что тогда можно было. И я не думаю, что э, в Закарпатье э, нет людей богатых, которые любят футбол и которые могут инвестировать, собраться, инвестировать. И моя мечта, я думаю, что э, она все равно сбудется. Буду я в этом задействовать, не буду чтобы в каком-то городе, может быть, это с Винограда начнется, хоть Мужград это центр Закарпатья, вторая лига, не нужно первую, не нужно высшую лигу, премьер-лигу. Вторая лига, и чтобы только свои закарпатцы играли. Так как Атлетика Бельбао, десятилетие Баски, они не для того своих, потому что они ненавидят испанцев, других национальностей, нет. Потому что у них, у них есть свои... Те, которые выходят, и они отдаются полностью. Они за свою, за, за, за свою национальность, за свою базу, они идут За очень много. И то, что всегда говорили в Венгрии, уже нету, нету никого, нету. Сейчас, по моей информации, 12-14-летних ребят уже за пределы границы Венгрии уже выше 100 детей которых уже некоторые играют за юношескую сборную Венгрии, потому что получили гражданство. Какой у нас футбол, какая перспектива? Сейчас неудачно сборная выступила. Э, нужно менять команду. Нужно, по идее, 80% выгонять и собирать ищи. Ну, кого возьмешь? Все равно нужно строить команду. Кого возьмешь? Если нет своих, если те, которым сейчас 14, он за сборную Венгрии будет играть в юношескую. Через два года, через три может за национальную. А кто будет у нас играть? Почему нельзя здесь сделать я, вторую лигу? И я уверен, что э, э, со всех. Городом Закарпатья, потому что родственник, тот мой вот этот, внук, будут ну, приходить. Полный стадион будут. То, что я вижу в э, э, Начинается работа. Построили хорошо здесь трибуны. Э, э, с, п, обновили здесь раздевалки. Я слышал, что трибуны с двух сторон будут. Я игр, смотрел игру э, где-то полтора месяца назад, когда с Ужграном играли. Я пришел на этот матч. Полный трибун. Я удовольствие получил от этой игры. И я могу представить, что люди, которые приходят, для них праздник, и они ждут, как раньше ждали, когда будут воскресенье, когда будет тур, чтобы посмотреть. А я включаю премьер-лигу и не смотрю матчи. Я иногда Динамо смотрю, потому что журналисты звонят, спрашивают, ну что там как. И то иногда я смотрю. Я лучше включу премьер-лигу, испанский чемпионат и удовольствие получаю. Но люди выходят и на Динамо. Почему? Потому что я спрашиваю, ну потому что привык. Я предан Динамо, и вот я хожу. Дети ходят, потому что мой отец ходил, дед ходил. Вот только из -за этого. Не из-за того, чтобы получать удовольствие. А в Закарпатье край, я уверен в том, что есть талантливые. Нужно заниматься. Нужно говорю, собрать команду второй лиги, полной трибюны. И так в каждом городе нужно, чтобы были команды. Потому что и это, это тогда пополнение и сборной будет. Поэтому я уверен в том, что есть таланты, нужно. Я рад, что общаясь э -э, с руководством э -э, Севлюша, э, они в хорошем, в хор на хорошем пути. Если она так будет дальше продолжаться, я слышал, что вроде в проекте пластмасс, стадион, хотят там искусственное поле сделать, где э -э, последние годы церк привозили, чтобы какие-то бизнес, какие-то деньги зарабатывать, а детям негде в США тренироваться. Когда я в США был, там тренировался, еще поля были нормальные. Нету. Как может э -э, ребенок э, технику тактику, если ничего не может. В Исландии почему? Сейчас они выступили удачно. Мы в те времена, 80-х годах, когда играли в чемпионат, чемпионата мира два раза со сборной Исландии, э, во, помнишь, где-то да, да. мы ничью сыграли в Рейкве, Явике и в Москве ничью. Они приходили, нам говорили, любители, они с работы, кто электрик, кто инженер, кто врач, что-то такое. Но них они выходили, не, было, болезнь болезнь не болезнь. было, ничего не было. Мы тренировались, там ветер такой, что продувал, мы одевались, холодно было. Они выходили, они для своей страны, они вода давали. Мы ничего сыграли и там, и здесь. Сейчас на Евро что? Почему так Исландия? Потому что лет 15 тому назад государство, программа, Обеспечить поля, строить поля нужно везде, чтобы дети на хороших полях. Потому что если э, э, австриец, немец или что-то другое на хороших полях, то как мы можем, мы можем с ними соревноваться? Это сложно. Поэтому э, вот это тоже нужно делать. Почему сборная Венгрии? Я очень рад, что сборная Венгрии сейчас э, э, достойно выступила на Евро после 1986 -го года, когда был... Полностью э, э, разрушен венгерский футбол. И с тех пор они до этого года все вниз, вниз, вниз пошли. Премьер Орбан любит футбол. Благодаря ему строят стадионы. Много критиков. Много критикуют, почему беднота, экономика Венгрии, все равно делает. Потому что через футбол это и государство. Экономика будет податься. Сейчас строят поля, академии заставляют. И сейчас мы, я думаю, что если они так будут, и второй шаг, потому что я недавно был, мы, игра, мы открывали стадион в Котване, это 60 километров от Будапешта. Там государство поддерживает, финансирует клубы первой и второй лиги. Открыли стадион искусственный, большой, и там они еще, программа у них, они еще будут раздевалки, академия своя, хотят воспитывать. И поэтому, если так будет, и плюс, кроме этого, я еще говорю, если они еще будут тренеров западных, которые менталитет будут, тогда Ты будет в это.